Доброго времени суток. Расскажу на словах, показывать не буду, как откручиваться с суппорта и там смазываться. В интернете полно этих видяк, поэтому просто расскажу. В общем, была такая проблема при страгивании, когда тормоза нажимаешь, отпускаешь, такой звук, как будто колодки прилипают спереди. Когда вот на морозе начинаешь страгиваться, их прихватывают. Вот такое подобное, только приглушенный. И плюс, допустим, когда на скорости еду, двигателем торможу, тоже такие стуки были впереди, стучание непонятное. В интернете посмотрел, это суппорта там якобы брякают. В общем, я колеса снял, снял эти суппорта, штоки направляющие, штоки смазал, сами крепления, которые сжимают, они не болтались, ничего не болталось. Единственное, только штоки, они были прижаты. Вытащил, там почти смазки не было. Намазал туда литола, прям сверху поверх старой смазки намазал литола, туда аккуратненько ставил, все затянул, закрепил. Вот, ну, естественно, проверил, чтобы прижималось там все нормально, ни наискось, никак. И все, проблема ушла. Вот как раз дело в этом было. И плюс, когда я снял, допустим, вот эти штоки, смазал, вставил, посмотрел, как они работают. И старый, он практически, у него хода не было. Он как будто прижался, прилип, и все, он практически не двигался, шток. А после того, как я смазал, они стали работать как надо, то есть хорошо. Поэтому смотрите, у кого такая причина. Быть может, в этом дело. Шток просто смазать надо будет, все, почистить, и все, и проблема уйдет. Все, всем хорошего дня, настроения, чтоб ничего не ломалось.